Ребята, дорогие друзья, всем привет, с вами Гудмо Дион. Сегодня мы жгем ленту ябаны. И Никита Спичка. Сейчас вы увидите, как эта вся хуйня загорится. Сейчас мы ее смотаем. Блядь, ты еще не до конца. Давай. О! У нас 8 часов 45 минут. Все. Смотрите, как у нас, ну, типа, показывает. 8 часов. Давай. 45. Время 8 часов. Смотрите, 8:45 минут. Смотри, какую ночь. Да, ночь, очень темно. По-любому менты будут приезжать, и мы кидаем, посмотрите на эту кучку. И мы кидаем И туда. начинаем. Раз, два, Да, три. Что-то оно не загорелось. Блять. Все. Смотрите. Я не знаю, как мы тушить будем. Докажи. Угу. Докажи, как мы тушить будем? Затоптаем. Ну, ты будешь тампать. А не я. О, начинается. Смотрите, пацаны. А если нас не спали? Ничего не будет. Смотрите. Так охуенно. Огонь дракона в моих руках. Смотрите. Дай я буду, дай подержу. Стой, стой. Дай держать. Погодите, вот так, вот так. Ну, дай подержи. Смотрите, это охуенно. Она быстро выгорает. Собирали 15 минут в кучку, а сожглась за 3 минуты где-то. Бля, воняет. И все. Нет. А- Горит. Так она все уже. Нет. Синие языки пламени. О, реально синий, смотрите. Ага. Ты что, видишь отсюда? Да. Пацаны, смотрите, как горит красиво. Если были бумаги бы, мы бы сожгли. Пацаны, последняя бумага. Пацаны, стойте. Это ничего не то. Это еще не конец. Пацаны, смотрите. Мы, короче, запаслись нахуй. Запаслись в картонке. Это картонка, это втулка из-под туалетной бумаги. Нет. Да. Нет. Откуда? Это и моя бабушка, это шьет же. Смотрите, смотрите, она горит. Должна загореть. Пацаны, что-то не горит, это странно. Она... О, все. Пацаны, она затушилась. Погоди, нет. Она горит. Она горит. Она горит. Ага. Смотрите, как красиво дым идет. Ага, дымок. На всю ебать. Она еще горит. Смотри, она горит. Да вижу. Во, есть. Еще не конец. Еще не конец. Огонь продолжает вырываться на свободу. Что, Да. посмотрим? Конопля. Посмотри, это конопля. Смотрите, я коноплю. От ленты осталось только пепелище. Какие-то ебаные сетки. Да, детка, огонь дракона. Я не знаю, как мы затушим сейчас. Да. Хочешь? Нет. Бля. Как мы затушим? Палкой придавим. Этой? Мгм. Гвоздями? Да она быстро выгорит сейчас. Ну да. По-любому менты пойдут посуд нахуй на это. Че, горит? Вау. Да. Что, я за века посмотрю, как это будет. Офигенно. Ну что, он горит? Да. Ну, уменьшается огонь. И бумага, и картон, кстати, сгорел. Прям видишь, смотри. Мгм. Я палку. Эта палка будет гореть. Блядь. Бля, оно уменьшается. Это неинтересно. Ну, сейчас интересно станет.
по-своему мешает, кстати. Так. Блин, на нее ссали миллион раз. Это нет. И что, дождь шел? Дождь же был вчера. О, О, охуенно стало. Фу, воняет, конечно, пиздец. Меня видно? нет. Короче, он будет ссать на костер. Нет, я не буду ссать. Я буду снимать. Смотри, меня видно? Нет, я костер только снимаю. Что-то хуёво. Меня видно? Нет, только Костер? костер. Нет, меня видно. Ну и только на ногу. А, серьезно? Да, мы не затушили стрельно. О, все. Уменьшается огонь. Потому что гореть-то уже и нечем. Туши ее. Я тушу. Не тушится. Все, Вау, внутри. красота. Вау, серьезно красота? Да, Дай посмотреть. Дай посмотреть. смотрите. Вау, почему ты синий прям? Не знаю. Ну, выглядит охуенно. Угу. Че, пацаны, пошлите? Ну чё, это конец нашего влога. Всем пока, дорогие друзья, с вами был Гунмадион и Никита Спичка. Попрощайся. Всем пока.